Сидеть, блядь. Я в мусорку залез, лежит, блядь, коробка. коробках. Там, ну, нельзя. Я <связать> нашел <это> крайнюю, блядь. Сидеть, блядь, <связать> облизался и сидеть, блядь. Ну, а что тут такого? Ой, бля, Коля, Коля. Спалился. Яйца тоже там яйца есть, есть яйца. Кто-то мама и отдыхала, бы он не хотел звонить, бо знаешь, что мама скажет, там коробочки торт. То мне да, позвонил, позвонить, блядь. Да, да, да. И ну, когда картины такие отдают, да? Вообще очень опасно брать у людей вот такие старинные вещи. Не только картины. Вообще это очень опасно. Потому что никогда не знаешь, что идут. Из какой энергии Я думаю, на свою картину хочу нарисовать, Потом, когда у людей что-то случается, люди не знают, почему так. Да, ну, согласен это... Спасибо, Юсер. Ну, Зиви, зиви. но ну, дело в том, что я ж на... рассчитывал тоже. На что ты рассчитывал? На кусочек торта. Ну, да покупы. Надо освещать, да. Да нет, вы думаете, что если освещать, это чем-то поможет? Нет, конечно, абсолютно ничем не поможет. До жопы это то, что надо. закрыт. Привет, Алексей. Ну все, мы пять раз сыграли тобой. А что ты еще хочешь, или что? Нет, так что ж сказать, пять раз. И ты, тебя там сейчас батл с Алисой Да Еще рано. Еще давай. Ты, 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 ты. Давай еще три раза. Мне нравятся готические картины. Да мог бы один кусок съесть бессовестный. Еще три раза, ребята, играем. До, до двух побед. Это уже мы выиграли. Брехлые вы, блядь. Обрехать а можно, да. Не страшно из с картины, ничего. Почему? Ну, то и... Я валенок. Готика круто. Ну, готические тоже мне нравятся, да.